Как убрать визуальный шум в ванной? Для ёршика и туалетной бумаги есть лючки под плитку или лючки с фасадами под нужный цвет. Они легко монтируются в зашивку для инсталляции. Если у вас нет желания сверлить плитку под лючки в душе, то есть навесные полки для средств гигиены. При этом они также решат проблему крючков для полотенец. А для всех, кто все-таки готов дырявить стены, есть готовые встраиваемые полки в стену. Вдобавок они с подсветкой. Хотя я бы выбрал полки из керамогранита. Как вам такие решения? Пишите в комментариях.